Никак не дойдет? Да? Думаете, мы слабаки? Что мы ничто? Вы мне противны. Но кое-что вы, ублюдки, никак не поймете своими куриными мозгами. Можете нас связывать, можете нас пытать, можете подвергать страшным испытаниям, на какие только хватит фантазии. Но вам ни за что не сломить наш дух. Нет, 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 сестру, о Боже, всего лишь надо предать собственную сестру, и меня отпустят. Я останусь в живых. Да пошло все! Идите к черту за то, что обрекаете на такой жуткий выбор! Ты не видишь, что поистине делает нас людьми? И пусть я сотни раз умру с самыми жуткими из смертей, я не предам любимых. Мой ответ – нет. И ничто не сможет изменить мое решение. Ты, инопланетная падаль, покажи, что умеешь. Меня не сломить. Что это? Что ты творишь? Снято! Ну как? Было просто шикарно! Правда? Не перестарался? Вообще нет! Показалось, что я слегка переиграл. Не выдумывай, Хайме! Тут чем больше, тем лучше! Тема. Ну, как она, Линда? Хорошо вышла? Сейчас проверю. А тут открывается кадровое окно? Не совсем. Объектив не снимается, так что... Кто-то просто жаждет продемонстрировать свои познания в киноиндустрии, вычитанные в библиотеке. Я просто серьезно подхожу к ремеслу. Матерь Божья, ремеслу! Ну как, получилось или нет? Ага. Ну, типа, смотрелось круто. А кровь получилась? Ну... Линда, ты же сняла кровищу, да? Зависит от того, как Хайме это передал. Уж я-то постарался. Да, но хоть что-то в кадр-то попало? Ну, видно, как у Хайме лицо забрызгалось. Линда! Я же сказала, что хочу широкий крупный план, где будет видно кровищу из руки и игру лица Хайме, а не огромный кадр с игрой лица Хайме. Я была в моменте. Вообще-то мне тоже нужно было выразить свой творческий порыв через камеру. И нет такого понятия, как широкий крупный план. Или огромный кадр. Или игра лица. Просто лицо. Смотрю, всем наплевать, что я режиссер. Конечно, Крис, ты режиссер. Но режиссер должен доверять своей команде, а у Линды чутье по части операторской работы, понимаешь? Давайте мы снимем обе версии, а потом посмотрим, какая из них получилась лучше. И будет, по-моему, потому что я режиссер. Не дергайся, давай все уберу. Все получится. А если нет, ты загладишь свою вину после съемок у меня в трейлере.
Прямо как сироп от кашля. Мятный. Да, меня и впрямь тошнило. Стоило того? Может, мне уйти? Ладно, ладно, за работу, ребята. Собрались быстренько. Еще раз снимаем эту сцену. Повторяем. Окей, звук пишется. Камера пишет. Ладно, все по местам. Приготовились. Приготовились. И начали. Блять! Нет! Вот капец, пахнет жареным. Что это вы здесь творите? О, здрасте, мистер Грин. Шериф, Шериф, точно, простите. сколько раз я говорил вам держаться отсюда подальше? Мы тут снимали сцену. Сцену? Для нашего фильма. Здесь запрещено вести съемку. Но в этом месте планируется самый замес. Это заброшенный завод, мистер Ривера. И вы здесь незаконно. Так что, если не хотите ночевать в обезьяннике, попрошу вас, мисс Кассел и мисс... Дикси. Мисс Тэмми Ди Дикси. Мисс Гордон. Мисс Кристин Гордон. Попрошу вас немедленно покинуть территорию и никогда, ни при каких обстоятельствах не возвращаться на этот завод. Никогда. Вот блин, простите нас, мы не знали, что делаем что-то плохое. Мы уходим. Воу-воу-воу. Хайме, у нас фильм еще не готов. Знаю, но мы должны слушаться шерифа. Он же шериф. Мне пофиг, кто он не... И мы чрезвычайно рады следовать указаниям шерифа. Да, и не забудьте прибраться. Со сломанной камерой и без места для съемок делать тут нечего, да? Камеру просто нужно починить. Блин, да какая муха его укусила? Ну он еще ничего. Обычно. Мы же не пойдем у него на поводу, да? Правда? Вернемся в гараж и прикинем, что будем делать дальше. Все готово, сэр. Даже не пытайтесь меня надурить. Я все вижу. Так точно?
абсолютная и бесповоротная катастрофа! Не драматизируй. У нас же дедлайнов нет. Кому нужен рабочий дедлайн, когда каждая потраченная зря секунда приближает тебя к дедлайну абсолютному, вечному? Готично. Мне нравится. Эй, а это что? А это чтобы надевать во время съемки. Сюрприз! Стоп, ребят, раз вы оба в кадре, значит, я буду одна? Ты типа наш представитель? Ну да, конечно. Стой! Не открывай! Пленка еще в камере. Так она же сломана. Линза треснула, но пленка-то в порядке, пока крышка закрыта. Ладно. Сегодня у нас неплохой улов, стакан наполовину полон. Чувак, дай спокойно погрустить. Блин, шерифу Грину вообще больше нечем заняться. Ну, может, он все-таки преступников ловить будет? Не сказать, чтобы Сидер Хиллз кишел преступниками. Ну, не совсем так. Была та заварушка с серийным убийцей. Стоп, что? Когда это было? Я был совсем мелким, мне мало что известно. О, да ты все еще пупсик. И ничего не знаешь. А теперь, малыш, будь умницей и расскажи все, что ты знаешь о маньяке. Я кое-что знаю. Давай, колись. Во-первых, я думаю, что поэтому шериф Грин не хочет пускать нас на завод. Там ведь все и произошло. Так ты все знал. И ты молчал, предатель. Я ведь знал, что ты сразу станешь такой. Ясен пень стану. Линда, что там было с заводским убийцей? Ну, на этом все закончилось. Но прежде была целая череда исчезновений, точнее, похищений, убийств. Как звали этого типа? Добавим его в фильм? Даже не знаю. Фрэнк Стоун. Так, Фрэнк Стоун на самом деле убивал людей на сталелитейном заводе? На нашем заводе? На котором мы снимали всего час назад? Теоретически. Фрэнк работал на заводе, но тот уже был на последнем издыхании. Вряд ли там было очень людно. Его вскоре закрыли. Как думаешь, чего он хотел? Должна же быть причина для убийства такой кучи народу, а? Признания никто так и не дождался, поэтому ничего не известно наверняка. Должен же где-то быть кто-то, у кого есть соображения. Ну, всегда можно спросить Фрэнка Стоуна. А? Хрустальный шар или доска, что скажут нам по линии мадам Биби? Так просто позвонить мертвецам. Ну-ну. Я однажды звонила мисс Биби. Хотела поговорить с Мэри Шелли, но мисс Биби решила, что это моя бабушка. Поэтому взялась убеждать меня есть побольше щей. Рецептик взяла? Вот блин. А может, лучше не стоит ворошить прошлое? Да уже столько лет прошло. Людям не очень нравится их ворошить. Иногда в округе шныряют журналисты. Людей это реально бесит. С приходом шерифа Грина все стало тихо. О чем конкретно спрашивали журналисты? Без понятия. Журналисты все время копают грязь. Они что-то знали, раз все время там терлись? Да забей, как забили все здесь. Кроме шерифа Грина. Ладно. Не хотите мне рассказывать подробности? Найду того, кто захочет. Окей. Удачи. Да не важно, что случилось на заводе. Со сломанной камерой закончить съемки не получится. Эй, может, отнесем камеру в магазин, вдруг ее починят? Ну и вот. Просто я остатки бюджета уже потратила на футболки. Слушай, может, ты знаешь каких-нибудь потенциальных инвесторов? Иначе мы в жопе. Уже не 16, я больше здесь не живу. Ты не можешь меня наказывать. Чё? Тоже хочешь получить? Здорово.
как твои делишки? Он на голову ушибленный. Что с тобой? Да ничего. Почему папа такой придирчивый мудак? Я вернулась домой, чтобы помогать, а не делать все. Я не прислуга. Я что, похожа на уборщицу? Только попробуй сказать, что похожа. Он же волнуется за маму. Его больше волнует то, что когда она двинет коней, я свалю отсюда, и ему придется впервые взяться за швабру. Да, но мама скоро поправится, так что все пройдет. Да, конечно. Конечно. Ты прав. Прости, наверное, мне просто нужно было выпустить пар. Понимаю. Маме еще не хватало, чтобы мы ругались. Точно. Ага. И ты проделала невероятную работу. Я серьезно. Я не знаю, что бы мы без тебя делали. О-оу. Что? Линда, где колокольчик Хайме? День-день. Колокольчик Хайме? Мой любимый братец имеет привычку выкладываться на полную, когда ему нужно одолжение. Нет, я ведь от чистого сердца. Окей. Чего ты от меня хочешь? Ну, мы снимаем фильм, и чуть-чуть осталось. Но нам нужно еще совсем немного денег. Ну, ясное дело, как же иначе? Хайме хочет сказать, что сегодня накрылась наша камера, и нам нужно пару баксов на ремонт. Упс. Сколько вам надо? Ну, типа, 10. Ну, давайте предположим, что я вам помогу. Что мне за это будет? Сделаете меня продюсером, например? Да, разумеется. Помощник продюсера Бонни Ривера. Помощник продюсера – псевдопочетная хрень. Линда! Ладно, мне вообще плевать, буду я в титрах фильма или нет. Итак, может быть, вы предложите мне что-нибудь получше? Ты поможешь нам с ремонтом, а я не скажу папе, почему от тебя несет духами так, что приходится проветривать дом. Только попробуй. Если папа узнает, что я курю, он мне весь мозг вынесет. Смотри сама. Что? Да ничего. Просто ты так мило пытаешься меня шантажировать. Ты ж мой маленький бандюган. Я серьезно. Знаешь, с тех пор, как я вернулась, отец только и пилит меня. Мне как-то пофиг. Серьезно. Да я бы и не сказал. Я знаю, блефуешь ты фигово, это мило. Но придумай что-нибудь получше. У меня есть предложение. Хайме, может, возьмешь на себя дела Бонни по дому? Заманчиво. Вот черт. Все за меня делаешь и не ноешь. Да, мэм. Что ж, тогда договорились. Мудрое решение. И не пытайся отмазываться. Приятно иметь с вами дело. Весьма взаимно. Ты в порядке? Ты весь какой-то дерганый. Да норм, просто, блин, из чего эта бутафорская кровь? Разве это не настоящее с мятным вкусом? Ой, там было сказано избегать длительного контакта с кожей. Ты же все сразу с себя смыл, да? Ты намекаешь, что она типа опасная, что ли? Это ужастик, Хайме. Умереть может каждый. В любой момент! Надеюсь, они успеют починить камеру до закрытия?
Не уверена, что фармацевт умеет чинить камеры. Эй, думай позитивно. Нам все равно больше некуда ее нести. Что? А может, сюда? Это здание хотели же снести. Там новый арендатор. А в лавке древностей вообще чинят камеры? Возле дома моего дедушки жил старьевщик. Он частенько подшаманивал всякий старый хлам. Кто знает. Здесь тоже хлама будет завались. Решай, Крис. А что? Я всегда интересовалась древностями и редким антиквариатом. Ну да, конечно. Веди нас. Блин, если бы не знал, подумал бы, что эта лавка тут была всегда. Не говори, Добавим в фильм. не соблазняй. А если владелец — отмороженный маньяк, который превращает заблудших подростков в дорогой антиквариат? Тогда это бинго. Зацените товар. О, камеры! О, жизнь их, конечно, знатно потрепала. Лучшие экземпляры в окна не ставят. Давай зайдем посмотрим. Ну вот, дорого. Аптека все еще открыта, можем зайти. И что же вы ищете? Здрасте. Здравствуйте. Мы увидели у вас камеры. Нам нужна замена, наша сломалась. Вот она. Ну, конечно. Прошу, проходите. Так, поглядим. Я думаю, у меня есть для вас кое-что интересное. Надо только найти. А вы будьте как дома. Окей. И непременно осмотритесь. Кто знает, какие сокровища вас ждут. Быть как дома? Здесь? Ну, не знаю. Здесь даже уютно. Атмосфера капиталистического упадка. Посмотрим. Может быть, здесь? Нет. Ну, а вот тут? О, куда же я их дела? С каких пор тут О, такой какая милашка. Кому бы это... Предположим, у нее найдется подходящая камера для нас. Что дальше? У нас есть все, чтобы закончить эту хрень. Кроме завода. Шериф Грин глаз не сводит с главных ворот, так что нам туда не пробраться. Посмотрим. Может Если она быть, погонится за нами с гигантской бензопилой, я буду в полном офиге. повезло. Поистине прекрасная вещица. Да. Ого. Можно? Ну, конечно. А, какое ретро. Возможно, нам даже удастся ее запустить.
Но, честно говоря, мы искали не совсем это. Угу. И сколько вы хотите за нее? О, на ней висит маленький ценник, но я, кажется, забыла свои очки. Вы не посмотрите? $10. Ну, не знаю. Как-то это чересчур дорого за такое старье, понимаете? Это весьма ценная вещь. Боюсь, снизить цену я не могу, но могу кое-что предложить. Уникальная вещь. Ручная работа. На удачу. Может, пригодится в качестве реквизита? Конечно. По рукам. Чудесно. Большое спасибо. Спасибо вам за камеру. Ох, какие пустяки. Когда молодежь так тянется к искусству, глаз радуется. Да. Мы такие. Ой, ребят, вот я балда. Я же обещала маме купить молока. Может мне... Держи, я мигом. Стой, Крис, мы же все потратили. Четвертак в носке! Четвертак в носке? Это бы очень пригодилось для смертельного завода. Были бы лишние деньги, да только вот их нет. Эй, Крис, Роберт, ты разве не в библиотеке работаешь? а тебе откуда знать? Я тебя там не видел. Чувак, у меня глаза повсюду. Линда, Ну да. ты бы сама заходила. Тут клево. Книжный червь у нас, Линда. Я скорее киношный. По-моему, таких червей не бывает. Книжных тоже. Так, мне закрываться минуты через 2. Так что... О, да, супер. Рассчитай меня. Так, с вас 25 центов. Окей. Да, в библиотеке, конечно, столько не заработаешь. Хотя там не зарабатывают. Это волонтерство. Если любишь читать, то и неплохо. Угу, точно. Отдел ужасов там хорош. Не знала, что ты по ужастикам. Только книги? И фильмы, и комиксы. До чего смогу добраться? Знаешь, мы с Хаймой и Линдой тут снимаем ужастик. На заводе в Сидер-Хиллз. Да ладно. Еще пара рук лишней не будет, так что, если тебе интересно... Вау, даже очень. Но...
А мой папа знает, что вы там шастаете? Он сторожит завод как пес. А, ну да-да, мы с ним сегодня столкнулись. Но хотим вернуться и отснять конец. Блин. Хотел бы я поучаствовать. Это в чем же? Привет, пап! Да, вот, Крис мне тут рассказывала Благотворительном сборе. на киносеансы в библиотеке. Ясно. Подвезти? А, да, только сумку возьму. Крис, я перегнул палку с тобой и твоими друзьями, прости. Я хотел объяснить, что это не шутки. Понимаю. Я слышала о Фрэнке Стоуне. Такие места, небось, кишат демонами. Поработай с Майо в полиции. Поймешь, что демонов полно везде. Готов? Пока. Эй, я могу провести вас на завод тайком. Только дай знать. Давай снимать. За века я сменила много масок. Доктора Августину Либер считали заслуженным профессионалом. Фрэнк Стоун доверился мне. Позволил раскрыть его потенциал, пока лежал в той ужасной психиатрической лечебнице. А теперь новая маска, новая эпоха, новый шанс. Да, продажа камеры — нечестный трюк даже для меня. Они не ведали ни о силе, которой завладели, ни о том, что ждет их на заводе. Но разве Творец не готов страдать за творение? За века я сменила много масок. Доктора Августину Либер считали заслуженным профессионалом. Фрэнк Стоун доверился мне. Позволил раскрыть его потенциал, пока лежал в той ужасной психиатрической лечебнице. А теперь новая маска, новая эпоха, новый шанс. Да, продажа камеры — нечестный трюк даже для меня. Они... Ладно, ладно. Ты в порядке? Да. Кажется, я отрубилась. Стой. А что там с Августиной? Она ушла. Ушла? Мол, у нее дела чрезвычайной важности в ее частном реликварии. Раз все проснулись, давайте забудем про Августину и обсудим 300-метровый камень преткновения.
3... 300 метров средняя длина пленки одного фильма. Мы ведь еще не посекретничали, да? Это не мой фильм. Я работала над ним, но я не режиссер. Его даже нет в моей фильмографии. Я про то, что каждый умолчал о своем куске пленки. А, точно. Неважно, кто режиссер, это самый печально известный проект, связанный с твоим именем. Коллекционеры годами безуспешно искали следы проклятой пленки. И вот мы здесь, каждый со своим куском вожделенного пирога. Это событие. То есть наши куски пленки — это части твоего фильма, Линда? Если не поддельные, да. Мой нет. А вся эта история с проклятием, о которой говорят? Приступы гнева, допросы в ЦРУ, ничего общего с реальностью. Вещь редкая, свидетелей мало. По слухам. А в Густине сохранившиеся оригиналы дорого обойдутся. Как думаете, зачем ей все это? Ну, проклятия же не существует, верно? Я не люблю жить прошлым. Мы тут, и есть покупатель, заинтересованный в пленках. Это все, что меня заботит. История предмета тоже влияет на сделку. И мотивы. Не знаю, как вы, но мне бы очень хотелось узнать, почему Августина так жаждет заполучить этот фильм. Что ж, первое правило бизнеса — узнать, с кем имеешь дело. Так что вы как хотите, дамы, но я планирую изучить каждый уголок этого диковинного дома. А нам можно здесь ошиваться? Режиссер, желаете остаться или исследовать? Чего встал? О, вот это смелое заявление, если вы понимаете, о чем я. Я знал, что у нее много денег, но не столько. Кажется, ты не очень хорошо изучил свою цель. В бизнесе нет целей. Жульничество — это рэкет, а не бизнес. Не стоит умалять мои навыки ищейки. Люди много болтают, что бывает выгодно всем. Ладно. Расскажи мне все, что знаешь про Августину. Августина Либер. Коллекционер мистических артефактов и вещиц. Горит своим делом, играет в долгую и не раскрывает свои карты. Она хитра. И? С самого приезда сюда я вел наблюдение. Изучал факты, поведение, интерьер. Собирал досье. Ну и? Либер не просто коллекционер. Любит жуть. Жуткую жуть. Ее не остановить. Впечатляет. Ладно, теперь ты. А что я? Я рассказал, что знаю. Твой ход. Ты упомянул почти все. Эй, хочу быть в курсе. Ну что, нашли что-нибудь? Немного. Но все впереди. Может, а может нет. Продолжим поиски. Это была бы крутейшая локация для съемок. Какой классный костюм, кстати. Спасибо. Из Италии. То есть туфли итальянские. И ремень. По дешевке купил.
Знакомый друга моего приятеля подогнал мне брюки, и я подшил их в ателье у другого своего приятеля, а уже он достал мне эксклюзивный пиджак, дизайнерский, не абы кого. А хочешь секрет? Еще бы. Свитер вообще из секонд-хенда. Сенсация. Ага. Только О, ну, разумеется. Ах, да. Надо проверить другие этажи. Стойте. Подождите чуток. Что? Прежде чем мы продолжим, я хочу знать, откуда у вас взялись куски пленки. Ну, это не тайна так-то. Мама умерла несколько месяцев назад, и я нашла это в ее вещах. Мэдди, а как звали твою маму? Которую? Не Бонни Ривера? Верно. А ты откуда знаешь? Ты на нее похожа. Ты знала маму? Давняя история. Из другой жизни. Ее младший брат Хайме был моим лучшим другом. Дядя Хайме? Я с ним не знакома. Не знала, что Бонни скончалась. Да, это было внезапно. О, Мэдди, это прискорбно. И тяжело. А что насчет тебя, Стэн? Откуда у тебя кусок пленки? Так, ну, это очень хороший вопрос. И дорогой, знаешь ли. Сколько ты получишь? Знаешь, я скажу тебе позже. Классная статуя. Но кое-чего не хватает. Ого. В семье Августины все очень... О, Красота! Вот это мастерство! Роскошно. Да? И что бы ты сделала на моем месте? Хотя вряд ли. Ты бы на стену залезла, но нашла выход. Кто, Стэн? Ни за что в жизни. Никогда. Тебе бы реально понравилось это место. Ты бы выставила меня отсюда и наслаждалась им в одиночестве. С кем ты говоришь? Я не... Я слышала. Я разговаривала с мамой. С Бонни. Мне теперь так одиноко. Без нее, понимаешь? Я все время как будто в кошмарном сне и не могу проснуться. Потерю близких время совсем не лечит. Но становится не так тяжело. Хотелось бы верить, а то временами думаю, что у меня едет крыша. Будто мама совсем рядом. Направляет меня, пытается что-то сказать. Поэтому я здесь. Казалось, именно она привела меня. Я поняла, что это давняя история, но... Можешь рассказать что-нибудь? Какой она была тогда? Ах, что ж, ну... Я всегда испытывала робость при ней. Даже подружившись. Она делала все, что вздумается, и никого не слушала.
Узнаю свою маму. Расскажи еще. Да. Да, есть кое-что, о чем я давно думаю. Еще ни с кем не делилась. Давно это случилось. Мы были детьми, снимали фильм. Хайме, Крис и я. Воспоминания о случившемся размыты, но кое-что засело в моей голове. Очень ясно. В тот вечер мы возвращались домой после покупки новой камеры. Проезжая дом Ривера, увидели дверь гаража нараспашку. Свет горит. Вдруг оттуда раздался неописуемый звук, такой странный и громкий, что накрыл все вокруг. А в самом его центре стоит Бонни. Не думаю, что встречала раньше кого-то настолько в ладах с самим собой. Важен был лишь тот самый момент. Здесь и сейчас. Такой она была. Спасибо. Эй, народ! Вон! Что? Я ничего не вижу. А! Там! Вон там! О, Господи, там кто-то есть! Отлично. Дела принимают крутой оборот. Так и голова закружится. Думаете, нам стоит волноваться? Вдруг это опасно? Может, стоит найти Августину и сообщить ей? Ей захочешь, не расскажешь. Где ее носит? Насколько я помню, она собиралась в свой частный реликварий. Это же место с артефактами. Тут всюду артефакты. Да, и если бы ты хотел устроить укромное местечко для особых суперценных вещей, почему бы их не спрятать за такой дверью? Действительно. Может, постучим? Думаю, сквозь эту дверь даже звук не пройдет. А значит, это самое безопасное место. Там Августина или нет? Окей.